святой. Ты, как голубь, и нежен, и прост, и доступен для каждой души. За грехи мои умер Христос, и тобой обладать разрешил. Я поверила, ты мой залог, но узнав, что желаешь мне дать, ты свою полноту не могла не хотеть, чтоб тебя не искать. Было слабо, чтоб бренным умом благодать дорогую постичь, но ты сам мне сопутствовал в том и пришел от блужданий спасти. Ты открыл мне в начале Христа и вселил его в сердце мое, и вкусили душа и уста откровений твоих питье. Не усилием плоти, о нет, но лишь верой одной во Христа заключила с тобою завет, и в ответ ты пришел в полноте. И теперь, в свою очередь, ты мне Христа открываешь полней и даешь от Его полноты и дары, и покой средь скорбей. Но коль станется, сил больше нет, не смущает бесплодность меня, ты начал свое дело во мне, и оканчивать буду не я. Доверши, Дух Святой, доверши, песней новой наполни уста и яви для уставшей души долгожданную славу Христа. Аминь.